Зачем мы интубируем пациентов перед операцией и почему после интубации они могут кашлять? Сейчас я вам все расскажу и даже покажу. Проведем тест с манжетой. Представим, что шприц – это трахея, корсет трахеи. Мы вводим туда трахеальную трубку, интубируя пациента, и раздуваем манжету, манжеточное пространство. Для того, чтобы раздуть адекватно, мы используем манометр, который контролирует давление в манжете, и стараемся стремиться к нормальным зелененьким значениям. При введении воздуха манжета раздувается, и мы видим с вами наши как раз таки адекватные цифры на манометре. Далее мы вводим раствор. В нашем случае он может быть чем угодно – аспирационной жидкостью, желчью, пищей, слюнями, соплями и так далее. И смотрим, насколько натрахеальная трубка держит жидкость выше и не позволяет ей пройти дальше, спускаться в нижние дыхательные пути. Если раздуть манжету неадекватно, то мы видим при маленьких значениях на манометре, что манжета очень имеет хорошую пропускную способность. И жидкость спускается ниже манжеточного пространства, то бишь в нижние дыхательные пути. И по факту мы имеем эффект аспирации. Интубация пациента нужна для того, чтобы пациент спокойно, ровно дышал во время операции и ему ничего не мешало. И, соответственно, для препятствия попадания какого-либо содержимого в дыхательные пути, то есть аспират. Также существует небольшая группа пациентов, которые после операции имеют кашель от 1 до 3 дней. Как правило, он самостоятельно заканчивается. Но если кашель не проходит, то нужно обратиться к специалисту. Обычно такой короткий кашель связан с тем, что происходит небольшая механическая травматизация трахеи посредством интубации пациента, но которая ни капли не вредит питомцу в дальнейшем. Если у вас остались вопросы, вы можете написать их в комментариях, мы с радостью на них ответим.